привет из Беларуси. С вами снова я, Надежда. Замариновала курицу и сварила вкусненький грибной суп из самых свежих грибочков. Ну и после обеда у меня распорядок такой. Скоро Новый год, Рождество, а наш камин не готов к встрече с Дедом Морозом. Доминика наша здесь что-то ломает. Что ты будешь делать? Доминика, что ты будешь делать? Ну что, хорошо, я сейчас подниму. Что ты будешь делать? Угу. Так будет делать. Ну пусть и не трогай. Не так. Так. Что ты будешь делать, расскажи всем. Будешь играть? Так включить надо его. Вот здесь еще кнопочка есть. Сделаем потише, чтобы ты не мешала. Все, садись. Так, будем делать, продолжать уже... Наверное, год прошел, как мы начали делать камин. Сделали кирпичики, сделали арку кирпичиком, но так и руки не дошли его разукрасить, зашлифовать, загрунтовать, ну и тому подобное. Значит, что я сделала? Я съездила в магазин, купила краску и 4 вида красителей. Краску я взяла Снежку, она очень хорошая, нам нравится. Это кашка. Да, и 4 вида красителей взяла. Желтый, красный, черный и коричневый. Вот, будем разводить всякие цвета. И прикольно, я даже не смотрела, у нас даже красители Снежка. Буду разводить всякие цвета и будем, в общем, делать, стараться наши кирпичи под кирпич. Не просто так, как мы делали в зале у себя. Смотрят, знают, да, что делала такие вот кирпичики в зале. Просто светло-серенькие и местами темно-темно-серые. А еще на новогодний стол купила вот такую вот клееночку. Она плотненькая, такая хорошая, красивая. Санта здесь, шарики, вьюга, как бы так нарисовано. Здесь Санта летит. Вот, такую вот красивую клееночку купила на новогодний стол. Скатерти уже как-то надоели, однотонные белые. Вот решила такую вот красоту на стол себе купить. Загрунтовала, в доме-то тепло. Сейчас пока съезжу за Кариной в музыкальную школу, покушаем, Сашу с стройки заберу. Как раз таки грунтовка вся подсохнет. Все, выходи. Да, здесь только снега у нас, да? Ну пошли посмотрим, что у нас в доме там творится. Побежали, побежали. Аккуратно не упади. Ну заходи, давай посмотрим, что папа сегодня сделал. Тихо, тихо, дай я привет всем скажу. В окошечко. Тук-тук. А, папа уже и свет свернул. О, это стенка. О, папа стеночку достроил. И тут пару рядочков. Иди посмотри лестницу. А, еще столбик. Ага. Карина, тут лестница на 2-й этаж. На 2-й этаж, где у нас лестница будет идти? Да, дети не знают, где это находится. Ну, Карина. Ребенок ищет лестницу. Она не знает, где котельня. Ну как тебе? Временная Лестница. Аккуратненько. Ручки надо были.
Здесь не сходи. Здесь не сходи. Раком поползла. По досочкам можно ходить, а там по серенькому нельзя ходить еще. Видишь, мама вчера сделала, да? Ой. Ходя. Что ж интересно походить. Я говорю, тут позастилая полы, все поубираю отсюда, чтобы ни доски, ничего не было, тут будет носиться. Зачем ты полезла на кирпичи? Зачем ты полезла на кирпичи? То поехали домой. Маме надо стенки красить. Угу. Все как-нибудь. Папу за ручку держи, о. Еще надо поручник. Я говорила, что надо, чтобы было... Да, просто еще получается лестница. Ну вот видите, толщина какая на ножку. А если спускаться, то пяткой, а остальное висит. То есть, ну, страшно, можно упасть. Ну, это же временная лестница. Ой, вот зацепилась пяткой. Ой, сейчас упаду. Даже мне иногда страшно по ней ходить, по этой лестнице. Вот. Ой, красота, папка, молодец. Столбик еще построил. А? Стеночка выросла. А тут будет просто уже перемычка, поэтому Сашка дальше не ложит. Ой, как холодно. Я думаю, холодно, вот тогда поехали. Ну вот и все. Можно сказать, белой красочкой все уже закрасила. Вы за мной понаблюдали. Так получилось очень быстро. На самом деле все это очень долго. Каждый кирпичик прокрасить каждый шов, потому что выпуклости нужно хорошенько прокрасить. Вверх, низ, ну, как-то так. Ну, вот краска уже высохла. Можно, в принципе, начать красить дальше колером, но этого я делать не буду. А делать я этого не буду по причине номер один, что я уже устала.
Причина номер 2: уже поздно. Детки сделали уроки, сейчас развлекаются. Карина с Доминикой рисует гуашью. Андоша, слышу, в играх. В духовке курица. Сейчас покушаем и будем отдыхать. Ну, не лошади же мы, правда? Нужно же когда-то и отдыхать. Значит, мои дорогие, продолжение раскраса камина. Фальш камина, уточню. Этот камин, он не будет гореть открытым огнем. Это фальш камин. Как я его разукрашу в дальнейшем, об этом будет следующее видео. Не в одно же ляпать все, правда? Поэтому, дорогие друзья, до новых встреч, до следующего видео. Всем счастья, любви, здоровья. Всем пока-пока. А напоследок мы хотим вам показать... Она такой не хочет. Она тоже делала альбомные листы. Карина нарисовала символ года. Нет, постой. Как бы символ года бык, но это у нас, видимо, коровка, да? Это бык. Бык с бантиками? Это девочка. А, бык-девочка. Короче, корова, значит, да? Нет. Ну как? Ну, если бык с бантиками, это корова? Нет. А как? Это бык-девочка. Бык-девочка. Все понятно. У всех корова, а у нас бык-девочка.